Всем привет, мои дорогие подписчики, которых целый один человек. Что дальше мы будем делать? Я, как и обещал, худею. Сутки не ел. Я считаю, что бессмысленно убивать свой организм физическими какими-то нагрузками. Хочешь похудеть? Ничего не ешь. Сегодня познакомлю вас с еще одним другом. А это наша набережная романтическая. Только погодка сегодня не очень. А так, в принципе, можно тут... Just say you be my firefly. Take everything or nothing at all. Just say you be my firefly. Take everything or nothing at all. Just say. Пиздец у нас погода, вы даже себе не представляете. На видео еще так не видно, насколько там дует ветер. Вся набережная мокрая. Все море, все наружу, все выплескивается. Короче, хотел дождаться вечера, но не могу дождаться. Очень много я не ел времени, целые сутки не ел. И мне хочется встать на весы и узнать вообще, смысл есть от этих изнурительных голодовок или нету. Или проще тогда ходить в тренажерку и жрать всякую хуйню. Посмотрим. Вместе с вами встаю. Вот эту вот хуйню надо скинуть. Сижу, жду друзей, собираемся поиграть в FIFA 17. Походу долго я буду ждать и хочу покурить кальянчик. Раньше у меня была кальянная, потом просто устал, так все навалилось, продал. И все. Но опыт остался, табаки тоже. Как думаете, что я буду курить? Щербет ледяная малина. Очень прикольный вкус, не новый. Ну и залетает вообще отлично. Такая малинка прям сладенькая, с холодом. Само то. Ну вот, готов кальянчик. Забил на фольге. 3 уголька, евро шиша. Кальян Халил Мамун. Даблдикер. Вкусно, приятно, с кайфом. Брат, как дела? Тусовщик. Че, брат, попробуй кальян, как? Мнение эксперта барыжного. Ой, это да, это мастер кальянчик. Короче, расскажу вам чуть историю. Когда он приходил ко мне в кальянную, я его не допускал даже касаться кальяна, потому что если он прикоснется к кальяну, все, кальяну пизда. Не, кальяны жесткие забивал. Жесткие, да, чтобы потом рыгали, да, люди? Потом говорили, бля, приходили, короче, и просили еще 2 таких же сделать. Малина лед. Да, брат, как ты угадал? Ты ж не шаришь нихуя. Профессионал. Че, пацаны, как игра? 0-0, блядь, трупы. Кошка постоянно на кайфах, да, Века? Ух ты, блядь. О, бойцуха, бойцуха. Блядь, нахуй. Ой, блядь, неожиданно. Вот он наш малыш, вот он наш малыш.
Чё ты как? Нормально, Вась. Холодно на улице, Дубай. Ветер, да, ебашит? Нордост. Просто нордост. Тусовщик. Тусовщик. Вася, это Кошкин стул. Это Она ж мой тебя стул, щас- брат. Она ж тебя сейчас У порвет. меня это аренда, брат. Аренда. Слышишь, что, тусовщик? Чё А чё ты? Расскажи людям, как охуенно похудеть. Нихуя не помогает, не верьте им, блядь. Все пиздят. Расскажи, как ты, блядь, 3 дня ничего не ел, бегал и поправился на 5 килограмм. Не было такого, нахуй ты что пиздишь, Тебе что барыга сказалось, как надо похудеть. Как, нихуя не делать? Не жрать. А я, братан, не жру уже, хуй знает сколько. И чё, насколько похудел, брат? Ну вот, со вчерашнего дня на килограмм. Сухо. Жесткую. Да нормально покажи. Не хочу. Да давай, нормальное тело. Нос чешется, бухать походу будем. Ну, жестко. А если ты, Вася, упадешь, мы ж тебя хуй поднимем. Вась, по-моему, вы пока что все падали, я еще не раз не падал, брат. Вот кто падает, вот сидит Вась на диване. Все, остальные мусоры. Тусовщик. Брат, сидим, Вась, катаем фифу 17. Сколько ты весишь, Вась? Давай на весах проверим. Ебанутый, брат, у тебя весы сломаются, ебать. У тебя что, ебать? Весы, блядь, как на рынке, что ли? Арбузы, Весы. ебать, взвешивать нахуй. Весы деревянные. Деревянные? Я думал, ебать, у тебя там весы, братан, как в военкомате, ебаный, где гирьки вас надо подставлять, Да? нахуй, чтобы... Да, А брат. такие вывозят весы? Да, брат, такие вывозят. На сенсорных не вариант, да? Не, брат, на сенсорных нет, братан. Сенсор, да, по пизде идет. Экран, брат, лопается, Вась.